Стрельцы, приветствую вас! Меня зовут Ева Лехцер, вы на моем канале, и для вас я снимаю ваш таро-прогноз на ноябрь 2022 года. Сегодня в работе буду использовать такие прекрасные инструменты, как Таро «Красота ужаса», а также Ленорман «Силуэт». Колоды интересные, но вы у меня ранее их видели. Не знаю, понравились ли они вам по энергетике, но энергия ноября соответствует энергиям этой колоды. Что ж, настраиваемся и смотрим, каковы перспективы у вас будут в рамках этого периода. Общая энергия месяца, что вас ожидает по работе, по финансам, вопросы здоровья, личной жизни и рекомендации от карт на этот месяц. Так, надеюсь, карты хорошо видны. Приступим. Что вас ожидает в плане общей энергии этого месяца? Как видите, здесь ложится семерка жезлов. Карта, которая указывает на ситуацию стабильности, но вместе с тем желание обозначить личные границы, свои территории, отстоять свои интересы, свои принципы, свои взгляды на жизнь, свою точку зрения или, может быть, вещи, ситуации. То есть у каждого это свое. Но и, безусловно, в бытовом аспекте это может быть активная борьба за укрепление вашего иммунитета, за улучшение состояния здоровья, чтобы мы с вами не перечисляли массу «если», смотрим, в каком ключе конкретно будет у вас идти развитие. Так вот, семерка жезлов и туз жезлов – это борьба за новое. За новую вакансию, за новый образ жизни, за новые отношения, просто за новый цикл. Борьба, в принципе, за какую-то идею. Ну, то есть, видите, здесь это, а если брать, допустим, здоровье, за укрепление иммунитета и за стабильное положение вещей. Но карты у вас здесь прекрасные, тем более они стихии огня, ваши стихии, которые вам помогают и вас поддерживают. Если посмотрим работу, у вас здесь ложится восьмерка пентаклей. То есть, даже если вы на текущем этапе у нас сидите дома, не работаете, то есть вы домохозяйка, вы в декрете, либо неработающий пенсионер, здесь вам энергии прям будет столько, что вам захочется найти какую-то подработку, либо реализовать какое-то свое хобби. Вы прям будете вкладываться в это на 1000%, потому что у вас такой запал энергии, вас это переполняет. Вот вам нужно, знаете, делать какой-то выброс, куда-то это вкладывать, и это будет оправдано. Поэтому 100% делайте, начинайте, вкладывайте, и все у вас получится. Если же вы у нас соискатель, то восьмерка пентаклей и восьмерка чаш здесь по ситуации говорят о следующем, что или вам нужно искать работу дистанционного формата, или чтобы вы нашли работу мечты, которая будет соответствовать вашим критериям, то вам нужно будет перемещаться, допустим, в другой город, другой регион, возможно, иная страна. Но именно там вы сможете удовлетворить свои амбиции и поставленные задачи. Если вы у нас наемный сотрудник, то арканы указывают здесь на зону комфорта, на получение удовольствия от того, что вы делаете, чем вы живете, в чем вы раскрываетесь и реализовываете себя. Потому что это, знаете, как вы живете работой или горите каким-то проектом. Вот эта вот ситуация, потому что здесь эмоциональное наполнение. Это в нашей жизни редкость, но тем не менее про вас могу сказать именно по этим картам, что на работу как на праздник. Если же у вас свой собственный бизнес, то смотрите, у вас здесь восьмерка пентаклей и король жезлов. Это новые амбиции, это новые цели, планы, задачи, которые вы ставите сами себе. Причем могу сказать, у вас появится внутренний ориентир или, возможно, у кого-то в прямом смысле слова авторитет, то есть человек, под которого вы будете равняться, к чьему опыту вы будете стараться стремиться достичь таких же результатов, как этот человек. То есть, знаете, как опираться на какие-то его жизненные идеи, на его жизненные принципы и стремиться достигать этих высот. Но здесь в первую очередь не только работа над развитием своего бизнеса, здесь очень кропотливый труд над самим собой или самой собой, потому что здесь менять сознание, заниматься вопросами дисциплины, выстраивать новую структуру. Это, знаете, как совершенно все по-новому переделать для того, чтобы достичь большего, потому что амбиции здесь просто кипят. Если смотреть финансовую сторону вопроса, то у нас здесь ложится суд. Прекрасная карта. Почему? Потому что восстановление финансового положения, либо восстановление утраченного. Например, брали деньги в долг, сказали, что не вернут. Одумались, решили возвращать.
Или были какие-то суммы списаны, потеряны, некорректные транзакции, вы уже махнули рукой, но вам банк возвращает эти выплаты. Или же потеряли кошелек с деньгами, думаете, ну все, с концами, вам возвращают, видите, восстановление. Или получение денег вследствие суда, то есть каких-то судебных исков, разделов имущества, либо просто спорных моментов. Опять же, получение наследства. Либо, допустим, вам полагаются здесь какие-то выплаты, на которые вы не рассчитывали. Потому что суд – это восстановить то, что казалось вами уже утрачено. Для вас это замечательно. Единственное, что могу сказать, у многих это траты на семью. Ну и, конечно же, если у вас идут какие-то сейчас судебные процессы, траты на суды. Но они у вас будут оправданы. Если смотреть вопросы здоровья, у нас здесь ложится аркан Жрец. Такой здесь улыбающийся старец, который, ну, я бы сказала, не иронично, а с таким едким чувством самоиронии посмеиваться над вами, что вы запустили ситуацию до какого-то, ну, вот знаете, говорю, смешного случая, либо уже какой-то такой курьезной ситуации, что не то, что там грех над вами не посмеяться, а показать им, что нельзя так легкомысленно относиться к этому вопросу. Жрец – это, конечно же, обращаться к врачу за профилактикой, за устранением каких-либо заболеваний или ситуаций. Сейчас посмотрю, что у вас. Четверка пентаклей – это у нас, как правило, либо сомкнула, либо, знаете, мышцу, либо вопрос остеохондроза. И еще четверка пентаклей, поскольку у нас это карта целостности. Очень часто в связке с арканами они могут указывать на зубы. Поэтому, если запускали вопросы стоматологии, в ноябре ситуация может проявиться. Поэтому есть проблемы, не затягивайте, решайте их заранее. Вопросы личной жизни. Но здесь у нас по пажу мечей, могу сказать, ситуация неоднозначна. Почему? Потому что все в штыки, комплименты, внимание, знакомство, все с недоверием. А зачем, а почему, а для чего, с какой целью. То есть тут больше вопросов, чем ответов. Поэтому смотрим для тех, кто у нас на текущем этапе свободен. Итак, тот, кто свободен, для тех у нас очень предвзятое отношение ко всем. Это, знаете, такой вот сканер, сканировать абсолютно всех. Это просто, знаете, вы как человек-рентген, который же говорю, вот что, зачем, почему, а к чему это знакомство, а к чему оно приведет, а что тебе от меня нужно. И сразу критика, сразу оценочные суждения, сразу навязывать какую-то точку зрения. И уж простите меня, так оно и есть. Это сразу кому-то насиловать мозги своей массой вопросов и каким-то допросом с пристрастием. Вот этого делать не нужно, потому что тем самым вы еще сильнее от себя отталкиваете тех лиц, которые хотят действительно искренне проявить к вам внимание. Если вы в любовных треугольниках, то паж мечей и рыцарь жезлов. Вот здесь это требовать подтверждения, доказательств любви, страсти и серии. А вот я тебя сильнее люблю, а вот ты меня не так, а вот докажи. Вот это постоянно какие-то попытки вывести на какие-то эмоции. Это ревность, это желание поднять за счет действий партнера или партнерши свою самооценку. То есть это постоянно обнажать какую-то проблему, нехватку внимания или заботы по отношению к вам. То есть желание партнера или партнершу уколоть за недостаточность действий в отношении вас. Если вы в любовных треугольниках, ой, простите, не в треугольниках, в стабильных связях, паж мечей, десятка мечей, а здесь несколько иная ситуация. Это когда вы могли длительный период находиться в союзе, все тянуть на своих плечах, а потом идете, стоп, почему это я все несу один, и не несу одна? А где помощь, а где поддержка? И вот здесь, как я говорю, Остапа понесло. Мы решаем вскрыть острые болевые моменты, мы решаем вспомнить все, что у нас накипело, наболело. Я не говорю, что это неверно, но, знаете, хороша ложка к обеду, и все нужно делать своевременно. И постепенно, а не так, как снежный ком, сразу все вывалить на вашу вторую половину. То есть здесь это конфликтность, это непонимание, это желание съязвить, уколоть, что-то доказать, самоутвердиться. То есть вот здесь будет сложный момент построения взаимоотношений. И в плане совета и рекомендации у вас здесь ложится королева мечей. Ну, как есть такой мультик, был точнее, не знаю, сейчас его транслируют или нет, Злюка Бубер.
Вот здесь злюка-бобер это вот во всем своем обличии, потому что, видите, такая злая сидит, такая, я всем вам отплачу той же монетой. Вот могу сказать, у вас будет такая же позиция по отношению к окружающим, к социуму. Кто-то что-то вам слово, вы ему 10. Какая-то, может быть, критика конструктивная, да, но вы все в штыки. Совет, если вы обнажаете этот меч правды, укора, подумайте, не наносите ли тем самым вы боль себе и окружающим? Оправдано ли это? Потому что, возможно, вы разгоните все то окружение, которое действительно искренне к вам относится. То есть это как призыв пересмотреть просто модель поведения и мотивы вашего поведения. Ну а мы сейчас посмотрим с вами неожиданность этого периода. Какова здесь будет ситуация? Что у вас здесь? Крысы, тучи, дом. Но здесь вас грызут вопросы самоедства. Почему? Итак, у кого-то здесь на повестке дня вопросы самоедства связаны с тем, что вы переживаете за дом, за вопросы ремонта, перестановки, каких-то действий, за вопросы взаимоотношений с соседями и прочее. А у многих это переживание, страхи, самоедство, то, что вы находитесь там вдалеке от дома, не можете что-то контролировать, не можете курировать ситуацию. То есть это здесь постоянно переживать, а как, а что, а все ли делается так, как вы хотели. Ну, не, вот понимаете, потому что по аисту это что-то дистанционно, вы пытаетесь держать в ежовых рукавицах, но не получается. Из-за этого вы нервничаете, это приводит к конфликтам с близкими, с окружающими, с родственниками. Ну, то есть не совсем лицеприятная ситуация. Но еще здесь хочу дотянуть для вас, посмотреть. Так, ребенок, лиса и плетки. Могут быть конфликты у вас с детьми, ну или с внуками, если у вас есть внуки. По поводу, знаете, как непослушания, либо несоответствия тому, о чем вы просили там, сделать. То есть, знаете, как несоответствие вашей модели поведения. Ну, каков есть период, таков есть. Наша задача этот негатив убрать, перекрыть его позитивом. Поэтому давайте это все дело завершим и закроем приятной нотой. А все остальное пусть идет в небытие. Поэтому восстановление вам по всем вопросам, по всем моментам продуктивности, результата вашего активного труда и активного жизненного начала. Пусть в вашей жизни все получается, все, к чему вы стремитесь. Это искренне от всей души. Я вас благодарю за просмотр. С вами не прощаюсь. До новых встреч.